Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. У нас сегодня видео будет новогоднее. Мы будем сегодня наряжать елочку. Наряжать елочку будем для того, чтобы уже поднять себе настроение новогоднее. Ну, плюс, как я уже говорила, нам надо найти игрушки для садика, чтобы нам какие-то игрушечки отнести в садик. Так, я делаю деткам завтрак. На завтрак у нас пицца. Пицца самодельная. Мы покупаем отдельно пету, отдельно колбаску, сыр. Пету я вмазываю кетчупом. В таком виде у меня дочка, слава богу, ест кетчуп. В другом виде она мне его не кушает. Вот. Ну так, чтобы помягче пета была повкуснее. Накладываю сырок, потом сверху колбаску и еще сырок. И чуть меньше 10 минут у меня стоит в духовке она. Сейчас, когда запечется, я покажу, как получилось. Так, режим пицца. И получается, было у меня на 180 разогрелось. Я поставила на 150, а то слишком что-то жарит очень там. Вот, и вот такая вот у нас там пицца. Слишком много колбасы я не кладу, чтобы слишком соленая не получилось. Ну, посмотрим, как получится. Так, все, вот у нас прошло немножечко времени. Я думаю, это уже достаточно. Так, вон там она у нас запеклась. Сейчас я ее достану и покажу. Вот такая у нас пицца получилась. Сейчас я ее вот порежу как раз, чтобы на каждом кусочке по 2 кусочка колбаски примерно получилось. Этого достаточно. Это получается не совсем соленая. И вот осталось это на следующую у нас пиццу тогда на завтра, или когда дети будут, тогда это уже заготовочка есть. Так, вроде бы отрезала нормально. Нет, плохо отрезала. Сейчас одной рукой совсем не получается. Пока отрезала, колбаска вся убежала. Ну, короче, вот так вот это все добро получается. Вкусно, красиво, и самое главное, дети кушают. Я решила сразу ее разрезать, пока она теплая, пока она не подсохла, чтобы сразу брать и кушать. Дочка встанет тогда и будет кушать как раз тоже. Еще муж купил вот такие орехи. Они идут со специальным ключиком. Внутри, ну как по мне, они напоминают как кокос. Прям сладенькие. Вот они вот такие вот. Сейчас ключик возьму, покажу. Вот такой вот ключик дают. И вот туда вот вставляется и прокручивается. И он вот там раскрывается. Вот так вставляется. И вот он прокручивается. Одной рукой неудобно показывать, поэтому я сейчас открою и покажу. Придумали технологию. Лучше бы для грецких орехов такие вот штуки придумали. Вот такой там орешек внутри. Еще раз говорю, как по мне, он напоминает кокос. Кокосовый, прям как кокосовое молочко. Он такой сладенький. Не знаю, как они называются. Ну вот он купил. Они сейчас лежат. Такое ощущение, как будто как шоколадные шарики. Так, мы хотим с детьми попробовать сделать камин самостоятельно, пока у нас есть коробки после переезда. Вот мы уже собрали каркас, сейчас мы обклеиваем бумажками, потом будем красить. Ну, как-то так. Посмотрим, что получится. Ерунда, не ерунда, но в любом случае не попробуешь, не узнаешь. Я его уже практически везде покрасила, пока одним слоем. Сейчас покажу, как примерно будет у нас выглядеть украшение. Это будет так вот, я это все приделаю, но это будет просто украшение такой цветочки, а вообще новогоднее будет украшение сейчас, потому что Новый год, а так вот такой вот, как не венок будет. Вот, также у дочки опять я нашла одну кофточку, которую я хочу выбросить. Вот это у меня осталась кофточка еще от старшей дочки. Она уже не в очень хорошем состоянии. Не знаю, зачем я это хранила. Вот, так что мы от нее будем избавляться. Это первая вещь, которая в декабре будет на выброс. Так, я уже покрасила первую партию квадратиков, таких прямоугольничков. Вот.
Они сейчас высыхают. Когда высохнут, я буду докрашивать вторым слоем камин. Ну, где-то я вот не докрасила еще даже первым слоем, но в любом случае я буду красить 2 слоя. И уже потом будем наклеивать вот эти вот квадратики, прямоугольники. Достали мы все новогоднее. Вот у нас получилось здесь елка, половина елки вот здесь, потому что я ее не смогла засунуть быстро в ее заводскую упаковку, потому что мне надо было мартой заниматься. Вот, поэтому елка здесь, немного елки здесь. У нас в этом году белая новая елка. Вот здесь игрушки, вот здесь игрушки. Также вот у нас наш будущий камин. Покрасила я его одним слоем на данный момент. Хотела приклеить вот эти вот а-ля кирпичики на него, но они от краски загнулись и получились как такие, как лодочки. Не знаю, получится их приклеить на горячий клей или нет. Если нет, тогда будем что-то другое думать, как украшать. Вот, я не знаю. И хочу, наверное, сегодня чуть позже прокрасить его вторым слоем. Вот, чтобы более ровно было, потому что здесь вот, где краски, конечно, вот пятна такие вот от фломастеров, от красок бумага, потому что не чисто белая была. Вот такие вот пятнышки есть. Ну, а так вообще мне уже нравится. Он такой уже более-менее становится похож на камин. Вот. И будем, наверное, скоро украшать уже. Почему я сейчас достала уже елочные игрушки, вообще украшения на Новый год? Потому что нам надо в садик отнести. Вот с нас уже спрашивают, какой день нужно принести что-то в садик, украсить. Вот, украсить садик. Мы снежинки отнесли, а вот до игрушек, до новогодних мы никак не добрались. Вот сегодня решила все-таки надо уже достать игрушечки и уже рассортировать хотя бы, что будем оставлять, что не будем. И что-то нужно будет уже отнести в садик. Также у меня в планах убрать гладильную доску. Она у меня сейчас завалена. Тут и белье, и, короче, украшения для камина, для будущего. Короче, там очень много всего навалено. Там надо все это разобрать сейчас. Вот. И чтобы у нас уже там елка будет у нас стоять. Чтобы у нас туда стала елка. Мартуль! Привет, Марток! Привет! Ой, да, вот кубик у тебя там, да? Кубик, привет, скажи. Так, я вот уже начала залезать в коробочки волшебные такие. Мне сразу попались гирлянды, огонечки. Вот, наверное, мы их украсим, ими украсим квартиру, ну, по возможности, насколько получится. Вон Мартулька уже разбирается. Давай, давай, помогай мне, да? Так, а мы с Мартулькой примеряем ушки зайчика. Опа! Не понравились. Ушки. Ушки зайчика. Так, вот такой у нас получается каминчик. Так, я сегодня продолжать ничего не буду. У меня сегодня все дома. Поэтому места для творчества у меня, получается, не будет сегодня. А будет место для игр. Поэтому пока так. Вот, Тим немножечко это играет. Что-то он там нашел. Какую-то штучку маленькую. Тима. Тимка. Так, у нас вот такая погода на улице. Метель. Хорошо, что сегодня никуда не надо идти. Выходной сегодня. Надо сейчас посмотреть, какая погода. Какая завтра будет погода. Одеваться надо потеплее.
пришлось Марту оставить, не будить. Я сейчас бегу за Степой. Две последние и красно. Все. Вот такая у нас елочка. При свете дневном. Нужно купить макушку новую под цвет, наверное, красную. И пару шариков красных еще не хватает вот сюда примерно куда-то. И вот с этой стороны, получается, не хватает красного. Вот. А так, я думаю, с шариками все. И не хватает всяких цветочков. Вот этих вот всяких листочков. Я думаю, надо будет подкупить еще чуть-чуть. Вот такая елочка. Но мы еще купили немножко украшений. Немного не хватает красных. И макушки красной не хватает. Но макушку мы так и не купили. Егор сказал, что у нас есть. Но я не знаю. Мы не можем вторую половину нашей зеленой елки найти. Одну вот верхушку нашли. Кстати, у нас вот камин. Самодельный. Вот. Надо его украшать тоже. Вот. И такая у нас, короче, елка. Вот так вот я включила фонарики. Вот. Но она у нас очень сливается с белыми обоями. Вот. Так что, ну, в этом году так, а в следующем году будем в каких-нибудь других тонах украшать, чтобы она поярче была. А то, особенно вечером, все сливается у нас с обоями. Она белая, обои белые. Вот. А может, вообще в следующем году сделаем ремонт, и обои будут не белые у нас. Вот такой у нас. Лошадку купили. Так, вот такого гномика купили. Повесим на елку. Вот такие вот. На елку тоже повесим. Одну веточку. Красную теперь. Вот такие вот декоративные наклейки. Не знаю, насколько они хорошие, насколько они как зеркало будут. Там 4 штуки в комплекте. Торт. Вкусняшка. Так, у нас сегодня на ужин будет кабачок в духовке с помидоркой. Нас друзья угостили кабачком. Вот он у нас лежал уже почти месяц. Вот, добрались до кабачка, сделаем в духовке. Единственное, у меня один помидор только был. Ну ладно, сейчас сверху еще майонезиком надо добавить и в духовку отправить. Так, вот так у нас там получилось все это добро. Сейчас я возьму прихватку. Вот. Очень вкусно получилось. Я решила добавить сыра сверху. Чтобы повкуснее было. Помидора мало, поэтому что-то надо сюда еще добавить. Либо побольше помидора. Вот. И в духовку на 5 минут буквально. Спасибо, что досмотрели до конца. Надеюсь, вам видео понравилось. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока.